За перш за все вітаем с дебютом, какие плохо были, чипло хваливания базов, не вы занадто спокійно. Спасибо огромное. Ну, естественно, конечно, я за свою команду всегда буду переживать в плане результата, в плане не только сказать, всего, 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 да, все, что, что касается нашего коллектива. я за все. в этом плане обязательно. Оно должно быть присутствовать в воливании. Что касается игры, хочется комплименты сказать в адрес ребят. Ребята, мне понравилась их сама отдача на футбольном поле, ну, этот азарт, да, которые, видно, хотели победить, вот, и все сделали, в принципе, создали достаточно. Ну, ничего страшного, опять-таки, мы всего лишь третий день работаем, ребята привыкают к нашим требованиям, и самое главное, радует то, что это делают. Пытаются делать где-то лучше получается, где-то хуже, но мы все равно придем на шею. Вы играли два тайма разными складами. Вы хотите максимально перевернуть всех выполнений? Ну, конечно, хочется всем ребятам, во-первых, дать игровую практику. Сегодня кто меньше играл в клубах, мы дали немножко больше, там, да, тайм, сразу. Есть ребята, которые играют постоянно на постоянной основе в клубах поэтому у нас были пару замен, которые по 20 лет сыграли. Поэтому информацию, информацию, собираем информацию на футбольном поле, для нас она очень важна. Я как раз мне сейчас рассказала про комплименты, тоже выполнили футболисты задания на группе. вас? <тасплодисменты> скажем так, да, на 100%, естественно, все, и мы будем постоянно стремиться к победе, поэтому хотелось бы, конечно, выиграть.